жизнью рай, твоя заветная земля. Марийский край, моя заветная земля. Марийский край, моя лесная сторона. И на твоей земле давно живет народ Марий, издалека ведущего леса, озера и раздольные поля. В них часть души твоей, марийская земля. И в сказках, и рассказах о судьбе сквозит народная любовь к тебе. И льются песни с волжских берегов о чистоте твоих березовых лесов, традициях, что были у людей, и о тебе, мой край, истории твоей. Минули годы, а за ними и века, менялись русла рек и берега, но, как и прежде, у лесов, полей и вод живет гостеприимный твой народ. С певучей песней, пляской заводной, преданиями от старины седой, под небом придуральным голубым свою культуру дарит он другим. Не сломленными взгодами судьбой язык и этнос бережет он свой, и часть истории, национальный вид своих орнаментов подчас хранит. Среди народов волжской стороны известны многим и марийские сыны. А сказ о красоте твоих небес давно шагнул за грани этих мест. Дары лесов и урожай полей нам дарят радость щедротой своей. Для очень многих, кто здесь побывал, марийский край надежным другом стал. И несмотря на нравы, времена, марии гордились дружбой всегда. И в будущее, устремляя взгляд, старались прошлое свое не забывать. Марийский край, моя заветная земля, марийский край, моя родная сторона. Я здесь когда-то в первый раз увидел свет, вздыхал лесов смолистый зал столько лет. Зажег очаг, построил дом, создал семью, растил детей, трудился, здесь живу. Бывало так, что уводила вдаль судьба, но где б я ни был, было плохо без тебя. С тобою не сравнятся сотни мест. Какое счастье, что мы вместе, что ты есть,